Елка, вертеп, 12 блюд немного не умещаются на столе, но семья Ракита на такие мелочи внимания не обращает. Усаживается за стол, зажигают свечу, потом обязательная молитва, извинения за все перед друг другом. Дальше съешь кути и можно приступать. Сегодня Рождество, сегодня все можно. Лишний стакан сока самой младшенькой Маруси или сколько угодно салата Пашки. Для большой католической семьи Рождество – самый долгожданный и важный праздник в году. Каждый раз мы хотим, чтобы встретить Рождество Иисуса спокойно, умиротворенно. Но, к сожалению, не получается. У нас достаточно шумная семья, как итальянская, пока можно представить. То есть все равно мы пытаемся что-то быстро сделать, пытаемся, там, в общем, пока все пересоримся, потом сядем, помолимся, успокоимся, и тогда уже нормально, понадобится готовимся и встречаем Рождество Иисуса. Уже ночью всем ребятишкам под елку Иисус принесет подарок. Его получат все, потому что Иисус любит даже тех, кто плохо себя вел. Ну а пока елка – замечательный интересный предмет. Ее можно разбирать и собирать сколько угодно. Вначале дрались, вначале нарядила... Ну, ссорились. Нарядила вначале Ксюша. Она пошла на музыку, но там были кубла, сняла, опять нарядила.

Заспевай, мой Иисуса, и вся земля. У меня была, так сказать, до этого как бы такая традиционная, вот покрестился и, собственно, никуда не ходит человек. Вот. А когда встретил вот, отца Мартина и ребят, то начал общаться, начал ходить и почувствовал, что это мое. Вот. И с этого момента уже, собственно говоря, все годы, вот сколько я с женой знаком, столько я в костел хожу. После праздничного, но все же постного ужина семья отправится в костел на вечернюю службу. Пойти всем составом пока не могут. Пашке и Марусе еще нужно спать по ночам, поэтому папа останется с ними, но остальные на службу. В костеле уже не так весело. Отсутствие крыши дает о себе знать. У хора пары изо рта, а его пение сопровождает твой ветра. Но это ничего. К вечерней службе в костеле собираются добрые сотни-две людей. И им безразличен холод, потому что праздник есть праздник. Иисус родился. Рездвуду, народжение Бога в сердце, скажем, або повернение Его снова и снова. Когда живешь и не веришь, але десь где-то губишь его на, на житейской дороге, а потом он повертається. саме именно происходит это в